Привет! Гамаджоба! Эту замечательную девушку зовут Катя, она администратор Like Hostel в Тбилиси, а я ее верный помощник. Да, Виталик у меня живет на халяву. И сегодня я расскажу вам про наш хостел и нашу жизнь в Тбилиси. Ну, в общем, ребята, давайте я расскажу вам о себе. Четыре месяца назад я приехала в Белиси. Сейчас у нас 1 декабря. Представляете, зима как раз началась, а я приехала в конце июля. Вот, я приехала, что-то тут покаталась по Грузии, мне очень понравилось, и я, в общем, решила остаться. Нашла здесь работу, и теперь я здесь. Так что, кого морчет. Вот та же херня, я вообще тупо мимо проезжал, я уже месяц в этом Тбилиси, ё фигня какая-то, все тут застряют. Да. Да, Тбилиси он такой, атмосфера тут какая-то такая домашняя. В этом городе чувствую себя своим, местным. Так, подождите. Я же вам о хостеле собирался рассказать. О городе потом. хостел у нас крутой, в самом центре города. Оценка на букинге 9,3. А главная фишка в том, что у нас есть камин. Сейчас не сезон, и все хостелы в городе пустуют. Не исключение и наш. Гостей немного, но мы находим чем себя занять. Молодец, задание выполнено. <связывая> Какие но? Тебе глаголами надо разговаривать. Бежать, Все, пей. <связывая> Пора пить. Хватит. <связывая> <связывая> ты, ты на работе. Добрый вечер, я командир звездного корабля. Прошу разрешения на посадку. Как слышите? Прошу разрешения на посадку. Слышите меня? Земля уже близко. Я не могу дольше держать. Можно мне садиться? Пожалуйста. Пожалуйста, на посадку разрешения прошу. Можно садиться мне? Нельзя. Нельзя? Ну как нельзя? Вы понимаете, у меня на борту 1200 гуманоидов, они сейчас разобьются. Если нет разрешения на посадку, все, хана. Весь в Тбилиси просто хера, все, нет. Можно мне садиться, пожалуйста, гуманоиды просят вас. Куры. Мать. Ну, так же, так. Все. Завершен. Добрый вечер, командир звездного корабля вас беспокоит. Можно мне садиться? Спасибо большое. А, Молодец! Готовим всякие вкусняшки. Процесс приготовления еды у нас в хостеле. Катя печет пирожки. С капустой. А я колю сваншки, орешки в камине. Сыпаем сковородки, а насыпаем кружкой А что у нас сегодня на ужин? Шалерба! Мы шли по улице и увидели, как чувак ел шаурму, и у него... С таким да, у него просто такое вселенское блаженство было на лице, и мы решили замутить тоже шаурму. Ходим на рынок. Кстати, фрукты тут очень дешевые сейчас. Хурма. Мы знаем, где что дешевле купить. Короче, мы уже как местные тут. Катя сделала мне подарок и купила обуховскую туалетную бумагу. Но, как оказалось, она произведена в Грузии. В общем, везде разочарование в этой жизни. Даже не обухив, а обухиви на грузинский манер. Хотя основа вырублена в Украине. Ну, надеюсь, моей жопе будет приятно. Так, у нас, у нас репетиция Нового года. Мы встречаем Раз, зиму. 5, 4, 3, 2, 1, зима! Все, у нас зима под белизкого времени. У свято наближается, свято наближается. Ну, звездочка. Центральная улица города Руставели, Никого нет. Второй час ночи. А почему никого нет? Потому что делают новогоднюю иллюминацию. Вот такую. И мы можем гулять. Это тут вот так. Да. Скажите ну, да. что-нибудь. Что, что вам сказать? Что-нибудь. Мы хотим передать привет. Я хочу Новосибирску передать привет. Родной Новосибирск. город. Новосибирск. Тут два, два человека тут... из Новосиба. Прикиньте. Мы тут меньшинство. Да, случайно. Понаехали тут у нас Сейчас я вам покажу вечерний Тбилиси, проведу экскурсию буквально на полминутки. Верни Тбилиси крутой! Площадь свободы Либерти Сквер либо Тависуфлебис Майдани. Майдане. Главная площадь города. Мост мира. Здесь работает президент Грузии. Это гора Тацминда. Там стоит телевышка, которая видна отовсюду. Туда ходит фуникулер и оттуда открывается прекрасный вид на город. Сминда Самепа, огромная 100-метровая церковь. Ее площадь 5000 квадратных метров. Она вмещает 15 тысяч прихожан. Сейчас мы находимся в самом центре Тбилиси, но через несколько секунд мы окажемся в месте, которое сложно отнести к Тбилиси и Грузии вообще. Это турецко-иранско-какой-то арабский переход. В общем, сейчас все увидите. еще где-то есть трехларовые проститутки. А недавно я ездил в Ереван, где встретился со своей давней подругой Галей, которая прилетела в Армению по своим делам. Мы покатались по окрестностям, поехали на Хорвераб, место, где лучше всего смотреть на Арарат. Это так близко к турецкой границе, что даже слышно пение моэдзинов из мечетей. Посетили 2000-летний языческий храм Гарни. Вход туда стоит 1000 драм. Но если пройти слева от входа, то можно по тропинке пройти бесплатно вообще без проблем. Галя привезла мне кусок сала, чем очень сильно меня порадовало. После двух дней в Армении я взял сало и снова гамарджоба сакартвелло. Запись идет. А, запись. 4, 5, 6. Не комментировать, дальше. Сейчас заставка пойдет. И сегодня я расскажу про наш хостел и Это что вы что-нибудь еще сказали. Мы говорим привет. Мы, по-моему, это уже говорили. Точно. Сейчас я вам покажу вечерний Батуми. 哈哈哈哈哈哈哈哈！